Всем привет, с вами Данил, и сегодня мы с моим братом будем играть в КС-ку 1.6. Советую, поиграть, скачать там и так далее. Ну-ка, скажи, братка, на каком ты серваке? Бешеная сушка. Блин, ну вот. Короче, у нас тут... нам ждать, короче, ждать и так далее. Тик-так. Вот все, наконец-то загрузилось, и мы продолжаем. Убери свою руку, стул подвинь-то хоть, а! Господи, вот все норм. Не знаю, видно вам или нет, но мне... мне видно, как сказать так. Извините, что так плохо снимаю, но блин. У меня 0 подписчиков, чтоб вас. Денег нету, блин. Ну, лайки хоть поставьте-то, а, чтоб вас. Ну, комментарии хоть напишите, а. Блин. Каждый раз не знаю, что вам снимать. Все меньше и меньше идей. Вот и все, блин. Ну, пишите, что вы хотите, блин. Только в рамках того, что... Можешь не продолжить Гомер без Баскова? Может быть, может быть. Ну, напишите, короче, в комментах. Напишите. Пишите. Нуб. Мой братка, нуб. Че там делаешь со столом-то? Давай играй как нормальный человек. Ну, вообще-то я двоих уже заточил. Да ладно, ну покеш. Ну-ка, где ты там? Так. Мистер Рандом? Вот. 2. Не проймешь. Ха. А вы смотрели подозрительную сову? Ну, советую, короче, советую. Совет от стрима Бога по стриму. Это хороший совет. Кека, на манали дурака. 4 собаки кулака. Короче, Юрик, 10 минут играешь, вот и все. А в следующем видео я, походу, буду обзор Вовки снимать. Ну, если, конечно, блин, у меня получится эту Вовку снять. Блин. Ну, сорян за голос, блин. Я его слышу по-другому. У меня просто связки болят. И я с детства не выговариваю букву. Этот... Уйди через стул, пройди как-нибудь так. Уйди через стул. Да ладно, ты не верил. Я это говорил, блин. У нас что, комп лагает? Походу. Блин, карамба. Тон-тон-тон. Тон-тон-тон-тон-тарадан. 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 Опять в это место, ну... Тон-тон-тон-тон-тарадан. Вниз, вниз, вверх, вверх. А, на днище. На днище идем мы, не ведая преград. Идем мы на днище, не ведая преград. Ну как там у тебя успехи? Чё, как там? Эй, давай без мата-то тут, а. Я знаю тебя, блин. Никак, братка, блин. Ай, сорян, короче. Я не буду свое имя раскрывать. Короче, конкретно меня зовут Леонид. Просто Леонид. Запомните. Если буду вас троллить на серваке динамитом, сорян. Сразу. Ну, в Майнкрафте. Наберите 100 подписчиков, буду майн снимать, реально. Зуб дам. Юрыч, играем. Давай. Жду. Чего ты там ждешь? Убери, блин.
Раздвиньте как-нибудь. Ну вот так вот, молодчик. Те еще... Ой, ё-моё. Ох. О, братка. Так он с золотой ямочкой. А, ну да. Мой братка опять ливанул. Все, террористы. Юху, наши выиграли. Ай, карамба, мы... Изи вин. Террористы вообще-то победили. Оу, щет. Попутал, кажется, чутка. Попутал. Слышали, короче, слышали приложение, которое платит за установку приложения? Ну, как там называется? Как, братка Юрич, называется такое? Я не знаю. А, знаю, блин. Акцент. Классное приложение. Качать советую. Ты еще, братка, ливанет. Че, не ливанул, что ли? Эй, мало хп 25. Ливанул. Два раза меня. Ливанул. Ай, тут. Монтируешь потом видео. Да как? А какое приложение мне надо качать, чтобы монтировать это видео, а? Короче, пока меня не было, мой брат какую-то ахинею тут нес. Что ты там говорил? Кто хочет стикизы? Я хочу стикизы. Вы знаете, что это такое стикизы? Напишите в комментариях. Ты что, дурак, что ли? Ты дурак. Ты дурак. Давай под низом, как змея. Ну ты твой... Мне потом целый час это видео монтировать, а? Удалишь мой голос. Я тебя ща удалю. Возьму лопату и тебе грабану просто. Какой жопой ты меня? Удалю, блин. Сам удали. Ой, А за братка. Ох, гранату не попал. О, здорово, Леонид. это я, Леонид, ты чё, пух? Опахшаль? У тебя не золотая? У тебя тоже не золотая? Да возьми золотую кого-нибудь, гопни золотую и возьми. Как обычно евреи поступают. Ой, вон, я тебя сзади прикрою. Как обычно евреи вроде тебя поступают. Чё нашел золотую эмку? Команд проклятущий, блин. О, О, это нам долго еще ждать. Юрыч! Алло, капут! Гитлер капут! Сталин, расстреляй! Юрыч. Скажу. Мы продолжаем там. Короче, я уже сейчас буду заканчивать, если мой брат ливанет. Если нет, дальше буду продолжать. Короче, на этом мы заканчиваем наше видео. Всем удачи. Короче, мы на этом заканчиваем. Всем пока.